Всем привет, доброе утро. Мы сегодня опять на рыбалке. Суббота, 7 января. С Витьком и, как всегда, с собаками мы приехали на рыбалку. Я уже поставил 2 жерлицы. Сейчас Витя ставит вторую. Сегодня что? Морозно. Сразу же как-то с утра пришли, начал клевать живец. Вот наловили. Расставляем жерлицы. Видим, что кроме нас на озере никого. Солнца пока нету. Мороз, ехали, было сколько, где-то 12-13 градусов. Сегодня холодно. Хотели поехать на Балтазарс, но что-то прикинули, что там будет холодно. Ветер, потому что здесь маленькое такое озеро, но здесь тоже ветер. И я думаю, если будет ветер целый день, то мы перейдем под тот берег. Там лес, и там не будет задувать. Ну, какое-то время сейчас половим тут. Может, будут сработки на жерлицу. Проверим. Утро здесь, а я думаю, день перейдем туда. Как-то так. Ну что, начинаем рыбалку. Посветлело, мы еще так пришли, было темновато. Вот успели наловить живца. И будем продолжать рыбачить. Сейчас посижу пока на мормышку. Еще сделаем такой небольшой запас живца. А потом хочу сегодня походить на балду вдоль тростника. Половить окуня. Ну и, как всегда, ратлины. Так что погнали. Мелочь клюет. Тыкает там мелкий окушок. Я ловлю на пиньке. Я еще мотыля не покупал. Придавил кто-то. Совсем мелкий окунь. Но такого тоже возьмем на живца, чтобы был. От шуруповерта, да. Не, от эхолота нет, да? В смысле? От практика. А у меня в ящике он таки лежит. Он у меня в гараже лежал, я не знаю, может, замерзло. Витя, поздоровайся со зрителями. Я извиняюсь, доброе утро. Минус 12. Ну, терпимо. Терпимо? Терпимо. Что-то поклевывает, это заставляет двигаться. Витя лунку подкормил геркулесом. Ждет лещей. Ну, пока терпимо, да? Если будет холодно, переместимся на другую сторону. Переместимся на середину, да. Такого уже на живца не поставишь. Я думаю, надо пробовать ставить балду. Что-то такой размер окуня. Не то, что прям большой. Он на живца не пойдет. На балду будет по приколу половить. Поприятнее. Удары такие будут. Ну, сейчас еще попытаемся посидеть, половить живца, сделать запас, чтобы потом уже, наверное, к мормышке не возвращаться. Сейчас буду переставлять жерлицу. Пошел просто проверять свои жерлицы. Поставил в такое неудачное место. Там видно коряга или живец куда-то завел в траву, может, или за корягу. Короче, живца оторвало, но саму жерлицу крючок спас. Сейчас перешел в другое место. Поставлю здесь жерлицу. Блин, холодно, может быть даже с утра сейчас мороз еще больше давит. Сейчас пару лунок насверлю, наверное, под балансир. Похожу и буду батарейку шуруповерта снимать в карман.
У меня пока опыта с шуруповертом так мало. Я не знаю, я даже сегодня одну только батарею взял, вторую не брал. Может, надо было 2 брать? Не знаю, главное эту не высадить. Но если что, второй буру Витя ручной есть. Поэтому, думаю, ничего страшного не будет. Так, здесь глубину сейчас отмерим. И выставляем жерлицу. Так, поставили ратлин. Сейчас берем эхолот практик и пойдемте погуляем. Ну что, прошелся немножко на ратлин. Витя ходит на ратлин, но Витя по глубине. Ни удара, ни тычка. Жерлицы, к сожалению, тоже молчат. Вообще 0 движения, ни одной поклевки. Жерлицы только переносим на другие лунки, меняем локацию жерлиц, и поклевок 0. Рыба закрыла рот. Поклевок 0. Жерлицы не работают. Балда тоже не хочет работать. Поменял лунку. Как говорится, поплакал. И окунь появился. Сразу на опускание был. О, есть такие небольшие. 2 штуки есть. Блин, надо за ведром бежать. То замерзнут. Здесь глубина такая небольшая. Метр, наверное. Не метр, больше. Я как раз думал, сейчас эту лунку пройду. Тут одну-вторую насверленную и пойду чай пить. Наверное, чай не попью. Что, 2 штуки всего? Интересно. Интересно, да? Нету больше тычков. А так сразу. Только опустил балду. Сразу окунь сидел. По дну постучу. Может, выше. Нет. Больше нету. Ну, тогда в этом месте будем сейчас тоже рассверливаться. Вот тут с лунки 2 поймал, и все. Еще была просверлена лунка тоже. Прошел. Ни удара. Ну, пойдем тогда чай попьем. Рыба все равно не клюет. Собаки где-то бегали. Не знаю, по какой-то бузе, как будто, кажется, так. Все лапы обмерзли. Вот лежат. Лижут лапы, чтобы отошли они. А то им даже, смотрю, тяжело было ходить. Что-то там поприлипало. По какому-то болоту бегали. Хотя где здесь болото, неизвестно. Ну, чтобы типа мокро было. Видите, сработка. Витя! Витя свистнул. Витя сейчас придет. О, мотает. О, пошла. Ну, давайте дождемся Витю. Вити на жерлице, мы не будем ее тут доставать. Ждем Витю. Вот и сам Витя прибежал. Ну пока все. Или стоит,
думает. Ну, мотала. А я что-то обернулся, смотрю, жерлица стоит. Во, видишь? Все, сидит. Лед только долбать, там она примерзла, наверное. Она все сидит, сейчас уходить будет. Уводить, точнее, ну. Ну, можешь все, наверное, подсекать ей. Вон, если что, у меня крюк есть. Есть, да? Небольшая? Ну, может быть. Может, окажется, что маленькая, нет? Нормально? Ну, пошло. Травит, да? Ну вот первая сработка за целый день. Ну. Ох, ты чё, хорошая. Ты чё, смотри. Ну двушка, да? Ну, кило 600 мне. Кило 600? Кило 600. Ну прикольная. Хорошая. Поздравляем Витька. Блин, первая сработка за день. Первая. Удачная, да. Класс. Ну что, взял весы. Так, тут нули. Взвесим Витину щуку. О, она уже околела. Взвесим, сколько она весит, посмотрим. Опачки. Ну, какие у вас версии? Кило 830. А мы вообще думали, что она где-то полторашка, кило 600. Может, немножко обмерзла, больше стало. Ну, так и думали, что примерно где-то около двушки вообще изначально. Ну, хорошая щука. Если даже кило 830. Хорошая щучка. Самое то для жарки. Лора, отойди. Так, что ждем еще поклевок. Выстрелов жерлиц, но пока вообще 0. Пока эта щука нам сделала рыбалку. Так, Витя там хотел к нему пойти. Собрал самки. А у него опять сработка. Не слышу, чтобы мотала. Но вижу, что сработка. Ну, чуть-чуть покрутила. Свистнул Витя, Витя опять бежит. Пусть проверяет. Околет отобьем тут. Ладно, посмотрим, вот так вот поставим. Будет что смотать эту леску, нет? Ну, было. Что-то. Тут, конечно, может, все замерзло. Лед отбил чуть-чуть. Вторая сработка на этом же месте. Что, Витя? Рыбалка — это спорт, да? Бегать. Я, кстати, к тебе собрался в твою сторону. Уже в санке все сложил. Поворачиваю, смотрю, флаг стоит. Ну, не знаю даже, сколько она вообще промотала и есть ли там что. Ну, больше уже сколько? 2-1,5 минуты не мотает ничего. Мне кажется, что леска в натяг. Потому что я отбил и, ну, мне кажется, она в натяг. Ну, не уверен. Ну, главное, что... А? Плотва огромная была. Тут плотва, да, огромная? Ну, прикольно, что одно место, да, срабатывает. Вот натяг, да? Нет. Нету натяга? Сечь? Секи резко, да. Нету? Ну, тогда жалко. Да. Что? Она только сдернула. Смотри, вон, она что стоит прям. Ну, главное, что я тебе говорю, мотала. Да? Да, ну, я подходил, мотала. Пару раз мотанула.
Я еще аккуратно лед отбил, думал, будет мотать, не мотала. Но не плотва же сбила. Посмотри, зубы есть? Кто знает, я сейчас смотрю, вроде не видно, еще посмотрим. Ну мотал, я тебе серьезно говорю, я видел. Я дернул, Слышал. чуть не оборвал. За лед зацепилась. А главное нету зубов. Нет. Ну как, может какой-то окунь тогда стягает? Все может быть, да? Потому что именно в этой стороне мы с Андрюхой, у Андрюхи тоже тогда не было живца здесь вообще. Ну мотало, я слышал. Я думаю, если нет зубов, то окунь. Ну, может быть, да. Так, Витя там. Я уже зашел за Витю. Насверлил лунок, снял батарею в карман, мороз. Ну и пойдемте сейчас пройдем. Сколько тут? 6-7 лунок сделал. Пройдем на балду. Жерлицы остались там, по той стороне, где мы их поставили. Их, конечно, не видно сейчас отсюда. Ну и ладно. Потом там через полчасика пойду посмотрю. Короче, рассказываю. Прошел я свои там 7, 8, 6 лунок. И вообще на балду ниточка 0. Сейчас еще сверлю ближе к берегу. Посмотрим, что здесь будет с рыбой. Как-то пока опять печально. Насверлил еще лунок. Тут, да, глубина 3 метра, наверное. Чуть больше даже. Или еще надо ближе к берегу идти, не знаю. Вообще не хочет рыба сильно клевать. Вот по утру приехали. Ну вот нам еще как-то повезло, да. Живца мы быстро наловили. На мормышку, окунь, плотву. А все, сейчас вообще даже как и живцы не клюют. Ну, я имею в виду размер хотя бы живца не клюет. Балда молчит. Хотя для окуня хорошая снасть. Но не хочет. Ни в какую. Ну, наконец-то есть какие-то хоть движения в этой лунке. Раз 5. Что-то какое-то прикосновение было с балдой, но не вытащил ни одного. Но что-то начинает там под лункой играть. Конечно, размер может тоже совсем мелкий. Но тычки были. Так, что так. Ну вот на одной лунке были удары. И все. Опять хожу, сверлю. Рыбы не поймал. Крикнул Витя. Махает руками. Вроде сработка. Не знаю, или у меня, или у него там. Но иду к нему. Уже как раз все равно вечереет. На этих лунках тишина. Так что иду. А, да, точно. Вижу сам, что вдали моя жерлица там в углу сработала. Ну иду. Фу, прибежал. Тут сработка, и там у Витина жерлица 3-й раз на одном месте. Может здесь, кстати, ветер поменялся. Подняло? Ну, там что-то. Я думаю, что есть. Да. О! И зацеп. Да, щука, значит, была. Ай, ногу сюда. Ой, Да? капитальный. Видно, что ветки упали на катушке. У меня всего 10 метров. Видишь, вот ушел. Да, Вот да. это я не люблю уходить Вот, да. далеко от жерлиц.
Все, оборвал. Ну да, обидно. Обидно, досадно. Леска такая не толстая. Ну ладно. Блин, ну да, что тут? Что же поделаешь? Ну сколько тут метров? Ну смотало хорошо, да? Стало хорошо видно, леска мало. Ну, тут у берега тоже всякие коряги могут быть. Блин, жалко. Ну зашла куда-то, да? Ну, дай бог, чтобы она выжила. Сейчас идем дальше. Витину смотреть. Ну что, у тебя размотка хороша? У тебя тут плотва была большая. Может, она издернула опять. Но плотва сама не издернет. Все пусто. Вообще пусто? Ну, да, Даже нет плотвы. нет плотвы. Я тебе говорю. Или здесь окунь. Вот я сейчас здесь рассверлюсь, попробую балдой походить. Здесь постоянно живца срывает. У Андрюхи было то же самое. Все, друзья, я уже приехал. Камера села, что-то пауэрбанк замерз. Камера на озере замерзла. Короче, что? Ну, сегодня рыбалка была холодной. Было минус 12 градусов. Холодно было. У меня была одна сработка на жерлицу. И то куда-то там завело в корягу. Оборвал. Так как не следил за жерлицей, далеко ушел. У Вити было с одной лунки 3 поклевки. Первый вот вытащил щуку на кило 800 и 2 холостых. Ну как холостых, там один раз живца содрала. Или мелкая щука, или мелкий окунь, неизвестно. Ну и все, а так мелочь по утру клевала. Потом после обеда даже мелочь не клевала. Под конец там я ходил, у меня были из, наверное, 20 лунок. На 2 лунках на балду были пару тычков, и на этом было все. Так что сейчас иду домой, ставлю машину в гараж, иду домой. И, кстати, Витя мне отдал щуку. Так что поставьте Вите лайк. Он не хотел сегодня брать рыбу, взял я. Так что буду чистить, жарить. Хочется жареной рыбки в новом году. Вот как-то такие вот дела. Ладно, что? Всем пока. Увидимся на следующих рыбалках. Будем куда-нибудь выезжать. Все вам покажу. Пока-пока.